Ой, я до сих пор перепуганная. Сидела за компьютером, как раз вот у меня окна выходят в эту сторону, да, во двор. Я думала, на меня летит все огненное, все в огне, как даст так, что стол, и я подпрыгнула. Я успела глаза закрыть переляку, все, и прилипла к стулу, все, а потом, когда бацнула, подпрыгнула, все. Я, я, за стол, за стеночки и пошла в прихожку, стою, ноги трусятся. Дочка моя живет в двухэтажке, вот рядышком, тоже повырывала все, и окна, и двери. Взрыв был очень сильный, очень. Живем на вулкане, вроде бы знаешь, а к этому привыкнуть нельзя. Не, не, страшно, конечно, ехать некуда, не с чем. Пенсия одна это. Сначала яркая вспышка была, а потом взрыв. У меня все, прямо стекла посыпались, все вовнутрь высказалось. Я только успел одеялом укрыться. Слава Богу, что ну, у меня шторы висели там. Ну, я защищаюсь света. У меня с наружной стороны еще было одеяло висело, чтобы защитить. Ну, в зале лопнула это самое... Окно. Теперь вот надо, чтобы если материалы что-то получить. Не хочу быть бомжом. Вы знаете? Ну, куда я поеду? Пенсия у меня маленькая. Да и как-то, знаете, это ж... Ну, вы понимаете, что такое родное? Куда-то ехать, если у меня тут каждый кустик, каждый человек знаком. Окна, двери, все пострадало. Замки меняют, все делают.